Константин Симонов, поручик. Уж сотый день врезаются гранаты в Малахов окровавленный курган. И рыжие британские солдаты идут на штурм под хриплый барабан. А крепость Петропавловск на Камчатке погружена в привычный мирный сон. Хромой поручик, натянув перчатки, с утра обходит местный гарнизон. Седой солдат, откозыряв неловко, трет рукавом ленивые глаза. И возле пушек бродит на веревке худая гарнизонная коза. Ни писем, ни вестей, как ни проси их, они забыли там, за семь морей, что здесь, на самом кончике России, живет поручик с ротой егерей. Поручик, долго щурясь против света, смотрел на юг, на море, где вдали, неужто нынче будет эстафета, маячили в тумане корабли. Он взял трубу, по зыбе, то зеленой, то белой от волнения, сюда, построившись кильваторной колонной, шли к берегу британские суда. Зачем пришли они из Альбиона? Что нужно им? Донесся дальний гром, и волны у подножья бастиона вскипели, обожженные ядром. Полдня они палили на удачу, грозя весь город обратить в костер. Держа в кармане требования сдачи, на бастион взошел парламентер. Поручик, в хромоте своей увидя опасность для достоинства страны, надменно принимал британца, сидя на лавочке у крепостной стены. Что защищать? Заржавленные пушки, две улицы то в лужах, то в пыли, косые гарнизонные избушки, клочок не нужно никому земли. Но все-таки ведь что-то есть такое, что жаль отдать британцу с корабля. Он горсточку земли растер рукою. Забытая, а все-таки земля. Дырявые обветренные флаги над крышами шумят среди ветвей. Нет, я не подпишу твоей бумаги. Так и скажи Виктории своей. Уже давно британцев оттеснили. На крышах залатали все листы. Уже давно всех мертвых схоронили. Поставили сосновые кресты. Когда санкт-петербургские курьеры вдруг привезли, на год застряв в пути, приказ принять решительные меры и гарнизон к присяге привести. Для боевого действия к отряду был прислан в крепость новый капитан, а старому поручику в награду был полный отпуск, с пенсией дан. Он все ходил по крепости, бедняга, все медлил лезть на сходни корабля. Холодная казенная бумага, нелепая, любимая земля.